Привет всем! Пришла пора собирать самый целебный напиток. Дары природы нашей. Вот. Сейчас наберем сачку березового. Будет что попить вечерком. Не то, что это там какое-нибудь пиво с водкой. Даже тошно такие слова произносить. Вот целебный напиток. Много брать не будем. Вот берез большая. Возьмем 2 баклажечки и хватит. Вот. Это вам не кока-кола с пепси. Всем пока. Пейте полезные напитки.